Привет, друзья! Здравствуйте! С вами Макс и добро пожаловать на второй урок по глаголам движения с приставками. В этом уроке мы возьмем еще 4 глагола и посмотрим, как они работают с приставками. И, конечно, мы немного попрактикуем, окей? Итак, погнали! Вот это наш список глаголов, да, весь список глаголов нашего курса. И сегодня мы возьмем 4 следующих глагола, да, ехать, ездить, плыть, плавать, вести, водить, вести, возить, да. Смотрите, интересный момент, что вести и вести, они звучат одинаково. Мы всегда говорим вести. То есть здесь буква «с», здесь звук «с», и здесь тоже звук «с». То есть вести, вести. Мы не говорим везти. Нет, вести, вести, вести. Хорошо, поехали. Вот это наши глаголы, да, как вы помните, они могут быть разнонаправленные, могут быть однонаправленные. Вот, соответственно, об этом мы говорили в первом уроке. Сейчас давайте посмотрим на определение, на значение и на употребление глаголов ездить, ехать. Да, как их использовать? Итак, в общем, общая идея это передвигаться, да, или двигаться на транспорте по земле. По земле, очень важно, да. То есть у нас есть какой-то транспорт, но мы двигаемся по земле. Итак, что может быть? На чем можно ездить? На чем можно ехать? Можно ездить на машине, можно ездить на автобусе, можно ездить на метро, на поезде, на лошади, на телеге, на велосипеде, на мотоцикле и так далее. То есть весь этот транспорт, да, он ездит по земле. Вот, и мы, например, не можем ездить на воздушном шаре, на самолете, на корабле, на лодке, на вертолете. Да? Для этого есть специальные другие глаголы. Правильно? Итак, хорошо. Следующий момент. Смотрите, ездить и ехать. Да? Давайте посмотрим на несколько примеров, хорошо, этих глаголов. Итак, смотрите. Как часто ты ездишь в Австралию? Как часто ты ездишь в Австралию, да? Или как ты едешь в Австралию в этот раз, да? Однонаправленный и разнонаправленный пример здесь есть, да. И, Макс, в Австралию ездить по земле, если ты живешь не в Австралии, то ты не можешь ездить в Австралию, потому что там вода, тебе нужно летать или тебе нужно плыть. Но когда мы, вот посмотрите сюда, да, если вопрос общий, и если я не знаю, как ты добираешься до Австралии, ты летишь, ты плывешь, да, или еще как-то, то я спрашиваю, как часто ты ездишь, потому что я не знаю. Я, конечно, могу спросить, как часто ты ходишь в Австралию, но это звучит очень странно, да, как часто ты ходишь. Чтобы дойти до Австралии, ну, это очень долго, по крайней мере, из России. Может быть, из Новой Зеландии немножко ближе, да.
Окей, так что мы спрашиваем, как часто ты ездишь, да? Либо еще один пример, куда ты поедешь в отпуск, да? Куда ты поедешь в отпуск? Я поеду в Австралию. Да, но мы не можем поехать в Австралию. Но, в общем, идея того, что я поеду в Австралию, мы можем так говорить, да, несмотря на то, что мы не поедем, да, мы полетим или мы поплывем, но мы все равно говорим я поеду в Австралию, я поеду в Америку, не знаю, я поеду в Новую Зеландию к Хоббиту. Вот. Я могу сказать, я полечу в Австралию. Окей, вообще круто, да? Я поплыву в Австралию. Отлично. Или я поеду в Австралию. Ладно, в чем разница, да? Смотрите, он ездит на работу на машине. Или он едет на работу на машине, да? Фраза абсолютно одинаковая, да, здесь и здесь. Но разница в том, что когда я слышу «он ездит на работу» или «он едет на работу», у меня в голове две разные картинки, два разных образа. Он ездит, я понимаю, что, может быть, он ездит с периодичностью, да, например, каждый день он ездит, или каждый отпуск он ездит, или что он сейчас ездит, но вот как-то вот в разных направлениях, то есть он делает несколько поездок, да, несколько движений туда-сюда. А когда я слышу «он едет на работу», то я понимаю, что он сейчас едет на работу. Да, он едет на работу. Скорее всего, это про сейчас. И еще один пример, да, она обычно ездит на работу на машине, но сегодня она едет на автобусе, да. Каждый день она ездит, но сегодня она едет, потому что это сейчас. Сейчас, в этот момент, сегодня один раз она поедет на работу, да. Хорошо. Следующий глагол это плавать, да. И плавать на самом деле означает двигаться. Вот и тут важный момент. Самостоятельно или на транспорте. Самостоятельно или с помощью транспорта, да, по воде. Вот это важный момент. По воде. То есть я могу плыть, да, я плыву, я сам плыву самостоятельно, либо я плыву на корабле, да, или на лодке. Вот здесь есть примеры, да. Вот это корабль. Я плыву на корабле, да, либо я плыву, да, сам, просто я сам плыву. Либо, вот смотрите, здесь еще есть я плыву под водой, да, то есть не в воде я плыву, а я как бы под водой плыву, да, или в воде. То есть это все глаголы плавать. Я могу плавать под водой, я могу просто плавать, да, на поверхности воды, или я могу плавать на корабле. Давайте посмотрим на несколько примеров. Угу. Итак, первый пример с глаголом плавать. Я плаваю в бассейне каждый четверг. Да, каждый четверг я плаваю. Супер, хорошо. Или мы плывем в Севастополь. Да, здесь уже другой пример. Я плыву, вернее, мы плывем на корабле. Да, вот мы плывем на корабле. Мы плывем в Севастополь. Это город в Крыму, Севастополь. И плывем здесь
означает, что мы сейчас плывем, да, в этот момент мы плывем. Но я плаваю каждый четверг, да, это вот такая разница. Хорошо, я думаю, это понятно. Дальше два глагола, немножко таких похожих друг на друга, но в то же время очень разных, да. Это глаголы вести, водить и вести, возить. И давайте возьмем два предложения, да, смотрите. Они будут вести корову. И они будут вести корову. Да, звучит абсолютно одинаково. Только здесь вести звук з, здесь звук с. И какую картинку я вижу, когда я читаю эти предложения? Они будут вести корову. У меня в голове это выглядит так. Ага, они. То есть мальчик и девочка, они будут вести корову. Да, вот эта корова. Ну, вообще это, наверное, бык, но давайте сделаем из него корову. Да, вот как-то вот так. Вот, теперь это корова. Вот. И они сейчас ведут корову. Или завтра они будут вести корову. Окей, а что значит они будут вести, да, корову? Вот этот вариант, вести корову. Что я вижу, как я это понимаю? Я понимаю, что у мальчика, да, и у девочки, у них есть автомобиль, у них есть машина, и они будут везти корову на автомобиле. Да, вот это вот наша корова. Да, видите, здесь уже точно понятно, что это корова, это не бык, да, потому что бык это мальчик. Вот, я сейчас напишу бык, это мальчик, а это корова, да, девочка. Итак, они будут вести корову. Давайте возьмем еще один пример, да. Смотрите, я веду ребенка в школу, и я везу ребенка в школу. Итак, у меня есть ребенок, да, и я веду его в школу, да. Например, Петя, пойдем в школу, да, и мы с ним идем в школу вместе. Я его веду, я беру его за руку и говорю, пойдем, да, пойдем. Все, и мы идем. Вот это я веду его, то есть пешком, да. А я везу ребенка в школу означает, что я говорю, Петя, садись в машину и поехали. Поехали в школу, да. Сейчас я везу ребенка в школу. Вот, это основная такая глобальная разница, да. Хорошо, давайте еще один пример другого использования этих глаголов посмотрим. Итак, я буду завтра вести мероприятие. Вести мероприятие. И здесь вести означает, что я буду лидером, я буду ведущим, то есть тот, кто ведет, да. Я буду ведущим мероприятия. И как это выглядит, да? Давайте посмотрим на картинку. Опс, это кто? Это я! Вот блин, а! Да, это я. И смотрите, Макс будет завтра вести мероприятие, да? То есть Макс будет ведущим. Это второе значение глагола вести, вводить, да? То есть быть главным, то есть быть лидером чего-то. Вот, и второй пример, да, я буду завтра
вести бабушку в кино. Да, я буду завтра вести. То есть, бабушка, пойдем, садись в машину, и я тебя отвезу в кинотеатр. Да, давайте посмотрим на картинку. Так, что-то пошло не так. Окей, хорошо, это не совсем бабушка, но давайте немножко поменяем нашу фразу. Оп. Итак, красивая девушка будет вести меня в кино, да? Вот девушка. Девушка находится за рулем. Это вот руль, это руль. И девушка, вернее, красивая девушка. Ох, русские девушки. Фух, хорошо, Макс, держись. Да, кстати, всех девушек я поздравляю с 8 марта, с Международным женским днем. Девушки, вы супер. Я вас всех очень люблю. Вот. И девушка будет вести меня в кино, да? Она скажет: Макс, Макс, поехали, поехали в кино, давай, я хочу отвезти тебя в кино. Хорошо, отлично, это хороший пример. И давайте сделаем такой итог, да, просуммируем все, о чем мы говорили. То есть, вести можно кого-то, или можно вести что-то, да. То есть можно вести девушку в ресторан, я веду девушку в ресторан, и можно вести автомобиль, да, например, я веду автомобиль, то есть я управляю автомобилем. Или, да, ну, еще третий вариант, это я веду мероприятие. Да, я веду мероприятие. То есть вот эта вот картинка. Да, я веду. То есть это означает я лидер чего-то. Я лидер мероприятия. Я лидер, я хозяин машины. Да, или я веду кого-то. То есть я говорю, я главный, пойдем со мной, пойдем, я покажу тебе. Пойдем со мной, если хочешь жить, как говорил Терминатор, да. Окей. Глагол вести, возить. Здесь, да, он означает перемещать что-то с помощью транспорта. Да, у меня есть автомобиль, у меня есть корабль, у меня есть самолет, и я говорю кому-то: пойдем, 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 я хочу тебя куда-то отвезти. Да. Вот. И главная разница здесь, что мы кого-то ведем, да, когда идем пешком, а когда мы кого-то везем, то мы используем машину или какой-то транспорт. То есть здесь у нас идет транспорт, да, транспорт, а здесь у нас просто наши ноги. Да, то есть мы идем. Вот такой вот у нас счастливый, радостный человечек. О, какой страшный. Окей, давайте теперь посмотрим на глаголы с приставками. Как они работают с приставкой. Хорошо? Итак, глагол ездить, ехать. Да? Если мы к ездить прибавляем приставку, то получается несовершенный вид глагола. Если мы к глаголу ехать добавляем приставку, то это будет совершенная форма глагола. Да? Итак, приезжать. Да? Давайте, вот у меня здесь есть машина. И вау. Здесь даже капот открывается. Итак, это машина. И я покажу вам так вот, да, немножко сделаем такую визуализацию, чтобы было понятней. Да? Первое. Приезжать. Да, приезжать. Приезжать — это просто факт, что ты куда-то прибыл, да, ты куда-то приехал, ты куда-то пришел, ты куда-то прилетел, ты куда-то приплыл. Просто факт того, что ты оказался здесь. Без деталей, без подробностей.
То же самое с уезжать, да, уезжать. Просто машина уехала. Факт. Никакой информации больше, никаких деталей, да. Следующее. Подъезжать. Давайте представим, что это гараж. Хорошо, это гараж, и машина едет, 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 и она сейчас подъезжает к гаражу. Все. Машина подъехала к гаражу. Вот она здесь, она подъехала к гаражу. Следующее. Отъезжать. Машина была у гаража, и сейчас машина отъезжает от гаража. Да? То есть она была здесь, и она отъезжает. И здесь здесь акцент на самом процессе. То есть мы понимаем, у нас есть информация, что машина была у гаража, и сейчас она отъезжает. И все, она отъехала от гаража, она теперь стоит здесь, да. То есть мы знаем, что она была рядом с чем-то, да, у чего-то. Вот. И следующие два примера, да, въезжать и выезжать. Вот, мы, кстати, здесь мы не произносим звук «з». Мы не говорим «приезжать», «приезжать». Нет, мы говорим «приезжать», «приезжать», «уезжать». Да, то есть здесь нет звука «з». Здесь его нигде нету. Вот, давайте его здесь зачеркнем. Итак, следующее. Выезжать. Да, выезжать. Въезжать сначала. Въезжать. Гараж, машина. Да, машина сейчас въезжает в гараж. Все. Машина въехала в гараж. Машина, конечно, приехала в гараж, но приехала — это просто факт, а въехала — значит, мы сразу понимаем, что машина въехала, то есть она сделала вот это действие, вот этот момент, акцент на этом моменте. Машина въезжает, и машина выезжает из гаража, да? Машина уехала из гаража, и машина выехала из гаража, да? В чем разница между вот здесь уехать, да, или выехать, да, выезжать, уезжать, уехать, выехать? В чем разница? Разница в том, что, опять же, машина уезжает из гаража, это не имеет деталей, не имеет подробностей. Она просто уезжает. Окей, уехала, уехала, замечательно. Но машина выезжает из гаража. Это вот этот момент. Вот этот момент. Машина выезжает из гаража. И машина уезжает. Просто, может быть, она вот так уезжает. Может быть, она вот так уезжает. Может быть, она как-то вот так уезжает. Мы не знаем. Окей? Мы предполагаем, но мы не знаем. Хорошо. Следующий пример – это глагол «плыть» и «плавать». К сожалению, у меня нет корабля, да, но давайте представим, что это корабль. Да, это наш корабль. Хе-хей, Кристофор Колумб плывет открывать Индию. Вот, и смотрите, значит, все то же самое, я быстро просто еще раз пройдусь, да, приплывать, то есть корабль приплыл, например, не знаю, в Сан-Франциско, корабль приплыл в Сан-Франциско, окей, корабль уплыл, окей, корабль подплыл, да, вот сюда, корабль отплыл, корабль вплыл, например, в порт. Да? Ну, в порт вплыл, это не очень хорошо звучит. Например, корабль вплыл в бухту, да, окей, можно так сказать. Корабль вплыл в бухту. Вот эта бухта, и корабль в нее вплыл. Корабль также выплыл из нее, да, то есть опять же факт. И заплывать, да, так же как и заезжать, означает вплыть
и выплыть. Вот. Это корабль заплыл в бухту. То есть, значит, корабль потом выплывет из бухты. Да? Мы говорим, корабль заплыл куда-то или машина заехала в гараж. Это значит, что машина потом будет выезжать. То есть это время, это период. Да? Она заехала, и потом она выйдет. Да? Вот это, мы эту информацию передаем приставкой «за». Вот, следующее. Следующее это вводить, ввести. Да? И здесь, в принципе, все то же самое. Да? Например, давайте отдельные возьмем примеры. Да? Приводить. Приводить. То есть это значит, у нас есть два человека. Да? Я говорю, Маша, пойдем. Я веду Машу, и я также, вот мы с Машей, да, здесь я, здесь Маша, я Машу привел домой, да, или я ее увел из дома. Я, например, Машу подвел к машине, да, вот я, вот Маша, я подвел Машу к машине, то есть пойдем, Маша, вот, я ее подвел к машине. Тоже увел от машины, все то же самое. Абсолютно такой же смысл в этих словах. Да? Я, например, ввожу Машу в дом. Да, это значит, у нас есть дом, да, например, это дом, это я, это Маша, и я ввожу Машу в дом. То есть это процесс, вот сам вхождение в дом, да, вот мы с Машей заходим в дом. Все, я ввел Машу в дом. Пойдем, Маша, пойдем домой, пойдем ко мне домой. Пойдем ко мне домой, Маша. Вот, супер. И последний глагол это возить, везти. Тут все то же самое, да, только вот, например, собака, да, у меня есть собака, и у меня есть машина. Я сейчас везу собаку. Так, авария, все, опс, авария. Так вот, я везу собаку, и я могу привести собаку, да, например, в зоопарк. Да, нет, зоопарк! Вот, в зоопарк. Я привез собаку в зоопарк. Я увез собаку из зоопарка. Да? Я подвез собаку к зоопарку. Я отвез собаку от зоопарка. Я ввез собаку в туннель, например, да, вот этот туннель, мы едем, это highway, этот туннель, мы въехали в туннель, да, я ввез собаку в туннель, ну, это такие уже странные примеры. Вот, и давайте, друзья, сейчас мы немножко попрактикуемся, да, вот у нас есть время для сладенькой практики. Очень сладенькой практики. Хорошо? Итак, мартыхи. Вот это мартышки, обезьяны. И давайте посмотрим на первый пример. Смотрите, здесь наши глаголы. Да, вот это все наши глаголы. Здесь наши приставки. Да, все приставки. Здесь картинка. Да, вот она картинка. И вот здесь фраза, да, предложение. Она хочет собаку в ресторан. И ваша задача, я хочу, чтобы вы правильно выбрали глагол, да, просто цифра 1, 2, 3 или 4. И приставку. Какую приставку? Например, приехать или приезжать, да? Не думайте о форме, хорошо, приезжать, приезжал, приедет. Просто выберите глагол и приставку, хорошо? Наша задача понять суть приставок сейчас. Итак, она хочет собаку в ресторан. Что это? Она хочет приехать собаку? Нет. Она хочет приплыть собаку? Нет. Она хочет
привезти собаку, да, привезти... Нет, у нее нет машины, здесь нет машины. Она ведет, да, видите, она ведет собаку, то есть она хочет привести собаку в ресторан, да, она хочет привести. Пойдем в ресторан. Она хочет привести собаку в ресторан. Вот он ресторан, да, я надеюсь, что это ресторан. Вот. Или там может быть ресторан. Хорошо. Дальше. То есть правильный вариант, конечно, да, привести собаку в ресторан. Следующее. Он хочет в бухту к полудню. Да, к полудню. Полдень это у нас 12 часов. Да, как вы знаете. Полдень это 12. Так, что он хочет? Ну, мы видим, да, его шапку, его руки. Два варианта. Либо он занимается йогой, да, намасте, либо он плавает. Вот, я думаю, что он плавает, да. Поэтому мы берем здесь плавать, да, плыть или плавать. И какая приставка здесь? Он хочет уплыть к полудню. Ну, это возможно. Он хочет подплыть? Нет, подплыть к бухте. Окей. Он хочет приплыть в бухту к полудню. Да? Приплыть, ударение сюда. В бухту, ударение сюда. К полудню, ударение сюда. Вот, замечательно. Да? И мы знаем, что он хочет плыть самостоятельно, да, без корабля. Мы видим, да, у него есть плавки, вот это шапка, да, еще очки у него есть, вот, и он готов плыть самостоятельно. Отлично. Дальше, опять пример с девушкой. Конечно, сегодня 8 марта. Итак, она хочет из пещеры. Давайте, подумайте вы, я буду молчать. Итак, она сейчас где? Где она? Вот она. Эта девушка, она. Где она сейчас? Она в пещере, да? Она внутри пещеры, внутри. Соответственно, она хочет, да, она хочет плыть или плавать, да? И она хочет выплыть из пещеры, да, выплыть, ударение сюда, выплыть. Вот, и почему выплыть, почему не уплыть? Почему выплыть? Да, смотрите, вот здесь выплыть, а здесь еще есть уплыть. Да, она хочет уплыть. Почему выплыть, почему не уплыть? На самом деле можно выплыть, можно уплыть. Но информация, которую мы передаем, будет немножко как бы отличаться, да. Если мы говорим, она хочет выплыть из пещеры, значит, мы хотим подчеркнуть, мы хотим дать информацию и больше деталей о процессе ее выплывания, да, я хочу выплыть, то есть вот эта часть. А она хочет уплыть из пещеры, ну, это просто факт того, что она покидает пещеру, да, то есть и так верно, но чуть-чуть разница есть в деталях. Отлично. Следующий пример. Машина из гаража, да, мы помним машина, гараж. Так, что машина хочет сделать? Или что машина делает сейчас? Сейчас, что машина делает? Да, логично, что машина сейчас выезжает из гаража. Да, выезжает. Помните, здесь нет звука «з». Выезжает.
выезжает. Но звук «ж» здесь долгий. Здесь как будто две буквы «ж». Выезжает. Да, такой долгий. Выезжает. Выезжает. Да. То есть «з» меняется на «ж» как бы. Так вот, машина выезжает из гаража. Вот этот вариант, да. И так как мы видим процесс, да, мы видим в деталях, что машина сейчас, она выезжает из гаража. Поэтому мы говорим «вы» здесь. Мы используем приставку «вы». Мы можем сказать «машина уезжает из гаража». Это тоже окей. Но вот больше информации, больше деталей здесь. Здесь больше деталей. Отлично. Дальше. Опять 8 марта. Он хочет... Нет, не это. Хотя, окей. Он хочет девушку в свой дом. Он хочет девушку в свой дом. Думайте. У меня нет чая. Итак, он хочет, конечно же, привести, да, он хочет привести девушку в свой дом, да. Маша, пойдем ко мне домой. Пойдем, да, пойдем. Все, он ведет ее домой, да. Он хочет привести ее в дом. И здесь, почему мы говорим привести, а не ввести? Потому что ввести, опять же, это факт, вот, факт этого процесса, да, что мы входим, мы вводим кого-то, вот этот. Но парню это не важно. Парень хочет другого чего-то. И парню важно просто привести девушку домой, как факт, чтобы она была у него в доме. Да? Ему не важно, он будет ее вводить в дом, или он ее просто возьмет так, Маша, во! И закинет ее, да, вкинет ее в дом. Ну, в общем, это не важно, да. Поэтому здесь мы говорим привести. Хорошо. Так, а вот еще один пример. Он хочет девушку в свой дом каждую ночь. Вау! Так, вам есть 18 лет? Ну, хорошо тогда. Окей. Если вам нет 18 лет, закройте это видео. А здесь фишка вот в чем. Смотрите, он хочет приводить, да, то есть здесь разница ввести и вводить. Как я уже говорил, здесь ввести означает, факт, да. Он хочет привести девушку. Просто когда-то. Это его желание, это его факт. Я хочу ее привести, все. Но он хочет приводить девушку, означает какая-то периодичность, да, то есть может быть каждую неделю, может быть каждый четверг, нет, каждый четверг он плавает в бассейне, значит каждую среду, да, или каждую ночь, о боже мой, какой мачо, да. Итак, он хочет приводить девушку в свой дом каждую ночь. Конечно, мы здесь используем вот эту форму глагола, да. Хорошо, замечательно. Еще у нас есть один пример, да. Он хочет девушек до дома. Так, вот он, да, это наш герой. Этот герой сразу хочет что-то сделать с двумя девушками. Боже мой, с двумя. Вот, ладно. Так, смотрите. Он на машине, да, у него есть транспорт.
если у него есть транспорт, значит, нам, в принципе, не подходит глагол «плыть», и нам не подходит глагол «вести», «водить», да, потому что это мы делаем пешком. Вот, остается «ехать» или «вести», «возить». Но так как есть две девушки, то, скорее всего, он хочет их вести или возить, да, вести или возить. И дальше, что он хочет с ними сделать? Он хочет, да, девушек до дома, да, то есть, по сути, он хочет сделать вот это, да, вот здесь девушки, одна, две девушки, да, машина. Ну, ладно, я не буду рисовать машину. Ладно, я нарисую машину. Вот, и он хочет подвести девушек до дома. Да, вот это как бы то, о чем мы говорим. Почему мы не говорим, он хочет привести девушек домой, да? Ну, во-первых, до говорит нам, что не внутрь, а где-то рядом, да, до дому, то есть это рядом с домом, у дома. А во-вторых, если он хочет привести девушек домой, то, ну, это просто значит, что либо эти девушки проститутки, либо что он знает этих девушек, да. Ну, то есть, да, он может привести их домой, если он их друг или если он их брат, да. Вот, но он просто хочет сделать доброе дело, он хочет помочь девушкам, он хочет их подвести до дома. И это самая популярная фраза, когда у нас есть машина и есть где-то девушка, мы очень часто в России слышим эту фразу: «Эй, тебя подвезти?» Да, тебя подвезти? Вот, я хочу подвести тебя до дома, или я хочу подвести тебя до работы. То есть я хочу помочь тебе, я хочу тебя транспортировать куда-то. Окей, отлично. Так, ага, еще один пример, смотрите. Он хочет к девушкам. Он хочет к девушкам. Так, очень интересно, что он хочет. Подумайте. Он хочет подъехать к девушкам, да? В этом случае мы говорим о том, что он просто хочет подъехать сначала, да? То есть он вот, стоп, да, вот здесь, сюда. Он хочет подъехать. Он хочет подъехать, потом, может быть, он спросит: девушки, вас подвезти? И потом он будет их вести, да, к дому, да, то есть он будет их подвозить. Друзья, вот так работают наши приставки в русском языке. Я надеюсь, это видео вам поможет лучше понять суть приставок, да, потому что всегда лучше понимать суть, да, в чем суть, я так думаю. Вот, и в следующем уроке мы возьмем следующие 4 глагола, и мы тоже поговорим про эти глаголы. И, друзья, если у вас есть вопросы, если у вас есть пожелания, что бы вы хотели добавить, больше практики, больше объяснений, и если у вас есть вопросы, да, любые по этому курсу, то задавайте их. Мы будем обсуждать, и я хочу, да, сделать эти видео для вас, чтобы они вам помогали. Ну и все, это конец второго урока. До встречи в уроке номер 3. Всего вам хорошего, друзья, и с 8 марта, дорогие, любимые, прекрасные, восхитительные девушки. Все девушки. Пока-пока.